Я вот это буквально недавно узнал, что из полков, которые здесь присутствуют, ну не все, правда, проголосовали за то, чтобы отдать на строительство землю на бульваре. Значит, участникам АТО обещали землю. Поэтому под участников АТО пытаются замуни... за... прикрыть свою, будем так говорить, коррупционную деятельность. Кстати, у тех членов исполкома, может, многие не знают, Давайте но посмотрим. происходит повод. Расскажите. Поэтому я вам сейчас расскажу. Начальник исполкома, прекратите немедленно. Если вы говорите, что у нас нет оточников, кроме Ерика Тюбы, поверьте мне, мы придемся позже. Да Ира Тюба ни разу здесь и не выступала. Но это ее э, мальчики. Мальчики, два мальчика. Извините, молодой человек, два мальчика, подполковник да. с ранениями, замкомандира части. Это может для вас мальчик? Выйдите, пожалуйста, из исполкома. Да, Спасибо. Да, лови, Давайте, слушайте, пожалуйста. И это про воронки, вас встречают. Это начальник воздушно-десантных войск проголосовал против трудоустройства своего подчиненного Петренко, снайпера, вот, в э, э, этот, Пугачевский интернат. Потому что он в партии БПП. Что вы мне тут по ушам? Генералы голосуют против своих солдат. Ужасно. Сколько у вас мусора в голове? Сколько у вас вообще гадости в сердце? Вы, вы начинаете не начинаете доставать. А вы в мне... гидропарк хотите <сёк> удобрить? А, а гидропарк да. уже есть продукты. Зато Я вы с Федерацией футбола уже все сделали. С землей совсем. Вы все Вы заблокировали строительство стадиона на Малёвке. Лично вы. Вы вместе с Зубком Геннадьевым позвонили. Мы и сказали здесь не строить. Потому что Павел я сказал, пока Нет. в Житомире такой глава федерации, я ни копейки на Житомире Это не Это вы просили, чтобы меня убрали из главой Федерации, вы хотели быть главой федерации. Я? Я отказывался. Нет. Я всегда отказывался, публично лично я отказываю. Слушай, мне хватает. А папа позвонил ему и говорит, на сегодняшний день вы лично да, Спасибо. Я понял, что вопрос только в главе федерации. Верните эту, эту землю назад людям, потому что эти деньги станут боком. Я вам говорю, Может, придется. А да, не надо вот это, вот это надо. Вот Александр, да, давайте сделаем эксперимент. Я с вами пойду на детектор лжи. Согласны? Согласны. Я, а что, вы со мной пойдете на гипотезер. Я... Хотите? Сейчас, не, нет, я хотите? нет. Я с вами хотите? пойду на детектор лжи. То что, значит, вы со мной давайте пойдите на телевидение. Я не буду получить. Вы трус, чтобы вы знали. Давайте. Вы трус. Давайте. Пойдем на телевидение я поговорим о я, я вам нравлю, говорю, на детектор что, лжи. Что вы, вы самый настоящий трус. А? Просто трус. Так давайте сходим. Давайте. На какой что какой я канал идем. Я на воде А я у нас давайте гипнотизер входим. Гипнотизер. Сделал Гипнотизеры у нас есть в областной больнице. Мы вас послушаем. А потом вы меня послушаете. Я пускай, пускай. Это не Я вам не буду задавать вопросы, вы все там и так рассказываете. Это три. Третьих вы не пойдете, вы трус, у вас в пуске это. А в четверг? А я, я что вам предлагаю так пойти. Не, не, не. Куда ну, я... Так, я... Вы. Зачем... вы? пойдете? Все. Александр, закончите. Вы не пойдете тему. туда. Это закончите. тему. Точно так же Тема закончена. Но вы трус. Если вы Стран. были, будем так говорить, смелый человек, вы бы пошли со мной на прямой эфир куда-нибудь. Куда <свят> Или на СК-1, пожалуйста, на телевидении. Вызываю вас на дуэль я вам грамоту Все, я. все я вам грамоту Вы про не грамоту ну, Но... А, ну, а кто вы такой, ну, что вы не грамоту? Для чего? кого грамоту? Я пришел, чтобы конкретно аннулировали разрешение на строительство жилого а дома. Хорошо? Я хочу что вы не Только на сначала придут. Хорошо. И поговорим с атошниками. Хорошо. Все. Да. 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 Смотрите, сейчас в этот момент хоронят это. Я хотел все-таки съездить на похороны. Да. Съездите лучше, точно, помолитесь. What? Помолитесь, говорю, но съездите What? на похороны. So, so, so. Я говорю, съездите лучше на похороны, помолитесь по человеку. Послушайте, Сейчас. Послушайте, мы постоянно молитесь, каждый день убивают людей, и старухи наши и руки, умирают тут вот в голоду. На дружбе. И люди голодают, и газ дорогой, и нет, и все дорогое. Все буквально дорогое. А вы мне тут рассказываете что-то. Пойдите помолитесь. Я а я, не за... я еду тоже туда для этого. И мне не надо никуда посылать. Сергей Иванович, приходите на личность.